Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mehkoy ye video o yak larhat ta hamnisden ay qamaniki qamana dizujul hamdis ama gas kmetlde de qamyalı hana qıçna xaway meh qbona mubaghi gas qiba qbona баг цана хоздолыш qıçanı хоздолыш. В нашей республике, небольшой республике, 500 тысяч человек живет примерно в среднем. У нас не столько много лечебных учреждений, чтобы мы сегодня без проблем увольняли того или иного специалиста. Я уже не говорю о специалистах, которые как вода нам нужны, которых очень мало в республике. Да, сегодня некоторые люди скажут, а вот у этого врача там, у него некрасивый омыл. Тот, кто меня знает, тот, кто знает сегодня ситуацию, которая есть в больнице, да, в нашей центральной больнице, в нашей столице, он прекрасно знает, о ком я говорю, о чем я говорю. И я надеюсь, что руководитель республики, наш руководитель, до него дойдет эта информация, и он примет соответствующие меры. Потому что нам нельзя терять хороших специалистов. Может быть, кто-то скажет, что у данного человека, о ком я говорю сейчас, мы не называем имен вот, из-за этикета. Вот, что у него якобы там некрасивые там, нравы там, или еще что-то. Но когда мы пьем лекарство, оно тоже невкусное, правильно же? Оно бывает очень горькое, но оно нам нужно, чтобы мы вылечились, понимаете? Поэтому мы пьем это лекарство, несмотря на то, что оно горькое, что оно болючее, что еще неприятное. И есть ряд процедур, которые мы не любим делать, но приходится, чтобы выздороветь. Вот. Сегодня увольняется один сотрудник нашей больницы, который нам как вода нужен. Он не только нам нужен, да, специалистам, он нужен населению. Тому населению, которое сегодня вынуждено иной раз выезжать в другие регионы, чтобы провести себе ту или иную операцию. И очень часто мы слышим от пациентов, зачем вы сюда приехали, если у вас есть этот специалист. Разных специалистов называют. Да? Я, например, сегодня не являюсь хорошим специалистом, я не хочу и не прошу вас там, меня хвалить, там, но я знаю свою ступень. Я простой такой рядовой специалист. Но когда сегодня хорошего специалиста увольняют, я не могу спокойно сидеть в стороне и молчать. Поэтому я прошу людей, которые как-то могут повлиять на данную ситуацию, чтобы они сделали все возможное, чтобы этот человек остался в республике. До меня уже дошло, что этого человека приглашают в соседние регионы на работу. Мне это обидно сегодня. Потому что мой народ, он нуждается в хороших специалистах. А мы сегодня, создавая такие условия для людей, грубо говоря, выживаем людей из нашей среды медицинской, мы их выживаем, потому что у нас что-то где-то мы с ними не сходимся. Может, еще какие-то есть другие там мотивы, да? Но страдает, в общем, население, которым сегодня люди, у которых зарплата 15 тысяч рублей, 10 тысяч рублей, которые на пенсию живут или инвалидов дома воспитывают, почему они должны сегодня платить 40 тысяч, брать в долг деньги, там, платить 50, 60, 100 тысяч рублей, чтобы выезжать в другой регион, сделать операцию, а у нас есть специалисты. Но мы их не ценим. И мы не создаем для них благоприятные условия, чтобы эти специалисты свободно, комфортно у нас работали. Да? Наряду с этим, никому не секрет, и часто слышу от пациентов, да, я не от себя сейчас говорю, от пациентов, что вот говорит мать, я пришла с ребенком, или там взрослый говорит, я пришел в больницу, меня принял врач, он был в нетрезвом состоянии. И в России это не секрет, это не нонсенс, что у нас люди в нетрезвом состоянии работают, и их никто не увольняет, они всех устраивают. Может быть, потому что они делают так, как говорит начальство. Да, то есть, как сказал один человек, очень хороший человек, писатель нашей республики, опять же, имя, фамилию назвал бы с удовольствием. Но опять же потом скажут, что вот он его назвал, что-то могут там обрезать из видео, что-то придумать. Сегодня у нас, как говорится, век высоких технологий, нужно очень фильтровать. Он говорит, что интеллигенция, сказал он, субстанция жидкая, говорит. В какой сосуд ее зальешь, такую форму она и принимает. Но человек, у него есть принципы. И у медработника есть принципы. Основной принцип – это здоровье человека, не навреди. Умеешь делать – делай. Не бойся. Не умеешь делать, скажи, вот делаю, но не очень хорошо, вот он хорошо делает. Не стесняйся своему коллеге сказать, что вот он лучше делает, пойди к нему. Клянусь вам Всевышним Аллахом, множество раз я лично говорил, и люди, которые меня знают, подтвердят, что я направлял людей, говорю, пойдите к нему, он лучше меня делает. И у нас много таких врачей, которые сегодня так говорят. Наряду с этим у нас есть и другие врачи, которые делают ошибки. Ты людям иной раз не говоришь, делаешь намек человеку, говоришь, подойди обратно, там, где ты был.
а сам звонишь и говоришь, вот твой пациент приходил, у него такая-то проблема, я ему не сказал, чтобы его не расстраивать, аккуратно сам ему объясни. Но нет, оттуда мы слышим другую информацию, высокомерную. Они тоже ничего не умеют, у них тоже ошибки бывают. Без ошибки нет человека без ошибки. Каждый сын Адама ошибается, а лучшие из ошибающихся те, которые каются. Так вот, я хочу что сказать, если так вкратце, да? Давайте ценить наших специалистов. Если у него, например, какой-то там нрав трудный, сядьте, объясните. Сделайте все, что вы можете и не можете, но чтобы человек остался в нашей республике, лечил наш народ, и чтобы мы не теряли хороших специалистов. Вот так вот хотелось вкратце объяснить. Не хотелось растягивать разговор, потому что если это растягивать, то можно надолго. Много можно говорить об этом. Поэтому вот так вот как-то коротко, сухо. Может быть, кому-то не понравится, горько. Но цените наших специалистов и давайте, пожалуйста, давайте сделаем все условия, чтобы мы не теряли именно конкретно этого человека. В следующий раз, я не знаю, если его не назвать уже, что делать. Но я надеюсь, что наш глава Республики Ингушетия, он отреагирует соответственно. И он не будет сидеть в стороне, когда с республики из-за каких-то там амбиций, из-за каких-то там у них там конфликтных ситуаций мы теряем хороших светил медицины. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.